Итак, добрый день, дорогие мои. И я, Святослав Мазур, великий магистр, Иисус Христос второго пришествия, Царь царей, веду свою передачу из города Кишинева, из солнечной Молдавии. Сегодня 29 января 03 года по новому летоисчислению. И сегодняшний ролик будет называться так. Секта попыталась разжечь костер войны во всей Европе. Итак, в предыдущем ролике я вам подробно рассказал о том, что секта жидовствующая, которая стоит и за Трампом, и за Майей Санду, и за Владимиром Путиным, и за Зеленским, тем более за Нетаньяху, пытается воплотить план сатанизма здесь на земле для того, чтобы получить абсолютную власть на планете, ну и, как им кажется, править этим миром в ближайшие тысячелетия. Такое они говорят, тысячелетия субботы. На самом же деле дьявольский мир, мир сатанизма, использует секту жидовствующих, весь этот народ, как такой таран для того, чтобы уничтожить и человечество, и планету. И по сути это космическая схватка между добром и злом, она уже подошла к своему логическому окончанию, ибо вот этот план секты жидовствующих, что он предполагает? Необходимо уничтожить единственный активный центр, который находится в Молдова-Маре, и, по их мнению, этот центр может быть перенесен, в Вашингтон, например, округ Колумбия, и таким образом оттуда, из-за этой лужи, они будут управлять всем миром. В данном случае, для того, чтобы эту задачу выполнить, им надо уничтожить тот план, который Бог Отец, Вседержитель, для нас всех определил. То есть, и я об этом говорю не сегодня, а уже много лет, десятки лет, о том, что по плану Бога Отца Вседержителя мир должен стать единым, и это единство, Царствие Бога на земле, осуществляется в 3 этапа. Вначале создается ядро нового молдавского мирового порядка, вот наша символика. Это ядро и этот центр активный находится, единственный в мире сейчас, находится в Старом Архее, в Бутучино, в Молдове. И именно вокруг этого центра и строится первый этап, это ядро нового молдавского мирового порядка. То есть возвращаются территории, ранее отторгнутые, в границах Молдавского княжества времен Штефана Великого, возвращаются в Молдову. Создается вот эта вот первооснова, которая присоединяется к Царствию Бога через солнечные врата, и уже путем присоединения в следующем этапе это единой Европы, без границы и разделений народов от Лондона до Екатеринбурга. А потом 3-й этап присоединения уже к этому центру и к единой Европе всего остального мира от юга до севера, от запада до востока. И таким образом происходит вот этот вот новый этап перехода человечества в новую реальность, в новую среду обитания. Так вот, видите, эти 2 плана, они кардинально противоположны друг другу. Один план – это строительство, другой план – разрушение. Вот Дональд Трамп пришел как такой бульдозер, который, слон в посудной лавке,
который, значит, крутится и везде все рушит, все прихватывает, всех пугает и, значит, создает такой хаос, понимая, что за его спиной существует жидомасонская структура, идеология, но они все фанатики, ну и надеются на то, что сатана им даст там определенные должности, ну и вечную жизнь в его царстве. Поэтому какой исход всей этой, ну, этого последнего акта, этой трагикомедии? Ну, перед вашими глазами должно и состояться это действие, какая сила победит, какой план восторжествует, кто в конце концов станет единоличным руководителем планеты, ибо планета станет единой, и Царствие Бога, естественно, восторжествует. Поэтому одно дело ломать, другое дело строить. Поэтому сейчас, как я вижу будущие события на нашей планете, и я говорил об этом ранее, вот эта сила, которая сейчас все крушит, она должна убедиться, увидеть, что этот агрегат, эта машина, на которой они едут, больше их не слушается, не подчиняются их приказам, она потеряла управление, и, естественно, тогда они осознают, что все, к чему они стремились, оказалась такая иллюзия, оказался обман, ничего этого не существует. Ну а технические моменты космического уровня, которые лежат в основе вот этих моих слов, это не предположение, это аксиома, потому что Бог Отец Вседержитель, Он строит миры с помощью аксиомы, там нет разночтений, разногласий, там выстраивается все однозначно, так и не иначе. Вот это первооснова, которая лежит, значит, в основе моих заявлений, как я вижу все это и знаю. Об этом я расскажу вам, видимо, в ближайшее время. Нарисую эти графики, очень простые схемы, каким образом все произошло, почему я, великий магистр, уверен, что все уже случилось и никакой победы дьявольских сил быть не может практически. Я рассказывал вам, что перевел планету на новый уровень развития, в новую среду обитания, построил новую матрицу, подключил все коммуникации, запустил систему на новом космическом уровне реальности. И теперь, конечно, я смотрю свысока на все это копошение этой же домасонской структуры, но мне и смешно, и грустно одновременно, потому что, когда я смотрю, как они там, значит, пыхают своей гордыней, как они всем демонстрируют свою безнаказанность и свою гениальность, а всех считают идиотами, придурками, значит, тупицами. Но мне видится картина, как это все очень скоро поменяются, все эти роли, и как им придется осознать, что на самом деле, как говорили мудрецы, считай себя последним, и ты будешь первым. Вот, как, видимо, тяжело будет им падать на самое дно, а потом и разваливаться на части, когда они осознают истинное положение дел на планете и кто они есть на самом деле, и насколько они, значит, мелкотелые, плешивые существа, которые не имеют никакого смысла и содержания. Вот. Но это не, как говорится, не пустые, не считайте это за оскорбление. Это просто та картина мира, которую я вижу перед собой. Я ее вам рассказываю, но очень скоро вы ее сами увидите, потому что
все идет к этому. Напоминаю вам, дорогие мои, что 24 февраля 2003 года в городе Кишиневе я, великий магистр, де-факто вступлю в свои права и начну управлять планетой на новом уровне с помощью своих знаний, возможностей и космических иерархий. И так как по плану Бога все сбывается четко, секунда в секунду, миллиметр в миллиметр, то нет сомнения, что это все так и произойдет. Поэтому времени, как говорится, осталось очень мало. Это противоречие, которое существует, оно должно быть разрешено именно до этого момента. Идем четко, однозначно по графику к победе. Еще раз заостряю ваше внимание, Бог Отец Вседержитель действует на уровне аксиом. Он не строит все так какими-то случайностями. У него план четко, однозначно, заранее продуманный, и он исполняется с помощью космических иерархий, которым нет равных нигде в проявленном космосе. Никогда у него не бывает никаких сбоев, никаких ошибок, никаких отступлений. А я, великий магистр, его сын, исполнительная власть Бога Отца Вседержителя, здесь на земле не имею противников, равных мне и по смыслу, и по содержанию. Поэтому ни с кем не борюсь, иду вперед, но не оглядываюсь на прошлое, потому что прошлого уже не существует. Строю будущее, и пусть это будущее для вас будет светлым и радостным. Да будет так. Аминь.